Добрый вечер, рад всех видеть. Для меня большая честь, что мои музыкальные друзья позвали на этот праздник. Тем более Виталий — это мой музыкальный брат. Неким образом мы как-то с ним исхитрились у истоков отечественной рок-музыки потереться. Ни год, ни два, ни три. Это было давно. Я вам почитаю традиционную дюжину поэз из этого апреля, из шестой книжки. Книга не палата номер 6. День дураков очередной. Обычный подмосковный вечер. И время что-то лечит и калечит. И остается эта жизнь всего одной. Я в музыке всегда осознанно на стороне алды. Мне быть пришлось когда-то молодым, точнее, во времена совка, казавшегося на века. Бывает, ночью что-то снится, журавль в руках, а не синица. Бог, до которого смог домолиться, в снах не могу никак угомониться. Браво! Спасибо. Это еще не все. Когда заслушивался в юности я, старье берем, ножи точить, лудить, паять, стекла вставлять. Надеялся, что судьба моя не блядь, что зло не путаю с добром. Жизнь эта, она зачем-то? Чуть смысл ее понять. И нечего на зеркало пенять, коль рожа по определению крива. Ну а судьба единственная, как всегда, права. Я еще есть, хотя благая весть так до меня и не долетела, и не всегда в гармонии душа и ум и тело. Есть у меня бессмертная душа. Еще хватает ручки и карандаша для небездарных зарисовок бытия. Здесь и сейчас, где вынужден быть я. Спасибо. Так получилось, что не эльф. И длится еще 21 век. И как считающий себя разумным человек, не удручаюсь больше фразой «Fuck myself». Меня еще ждут и добро со злом, и будни серые, и сплошной глухой облом, и помрачение, и просветление, и вдохновение, и после от всего этого абсолютное отдохновение. Нет, матерным аналогом лица почти не щелкаю. И век свой долгий доживаю в Щелково, стараясь честно быть, а не казаться. Жизнь не всегда импровизация. Так и живешь. Одно выносит мозг, а у другого до самадхи шаг, а третьего вслух поет душа. Хватает соловьев и роз. Счастливый выпал мне билет в единственное будущее. Может быть, раз до сих пор никак не получается забыть, что бабушка моя смогла прожить 106 с лишним лет. Спасибо, брат. Спасибо.